Смотрите, что происходит. То есть либо течением, либо там реально какая-то рыба. Ха-ха! Красавела! Да, ребят! Что-то тут есть. Привет, друзья! Вы смотрите передачу «Рыбий жир». Я ее ведущий Роман Байков. Это Андрей, воодушевленный рыбак, любитель налима. Я теперь тоже присоединился к любителям налима. Полюбил его не только ловить, но и кушать. И сегодня мы хотим попробовать некий новый способ ловли налима. Он не совсем новый, это способ ловли на стуколку. Да? Некая джиг-головка или блесенка, на которую подсаживается кусок рыбы и стучится по камням по дну. В прошлой передаче мы попробовали этот способ именно ночью. Мы поставили палатку и в ночи в палатке ловили на стуколку, а вокруг у нас были расставлены жерлицы. Сегодня же мы решили пойти еще дальше, так как местные рыбаки нам сказали, что налима с успехом можно ловить на стуколку и днем. Вот, есть такое мнение, что налим – это ночная рыба, он клюет только ночью. Но ребята нам показали видеодоказательства, как они с успехом ловят днем. Конечно, это было снято не совсем в это время года, но так или иначе у нас есть большое желание и, главное, возможности поехать и попробовать половить его днем. Нам дали примерный участок озера с такими некими ориентирами, где мы должны найти каменные гряды, и вот, собственно, на них должен быть налим. Так что, друзья, заканчиваем завтракать, собираемся и вперед. Уже завтра мы заканчиваем наши рыболовные приключения и выезжаем домой. Поэтому жерлицы было решено собрать сейчас, чтобы с утра не терять на это время. Друзья, сильное ветрище. Половина жерлиц просто повыдувала из лунок. Непонятно, вообще есть где-нибудь рыба или нет, но, наверное, вряд ли. Ветром выдуло, живец поднялся высоко, а налим ходит по дну, берет. Вот, поэтому сейчас мы соберем все жерлицы и отправимся вот на то место, которое мы и запланировали. Единственное, придется ехать не по озеру, а большую часть мы проедем по дороге, потому что на озере воды по щиколотку. То есть ехать, неудобно, некомфортно. Начинаешь там ехать быстрее 10 км в час, вода просто заливает все, что только можно. То есть мы пока доедем, уже будем мокрые. Ну и, конечно, солнышко вышло, и сразу настроение поднимается. Потому что буквально там, считай, 3 дня просто в хмурости, в серости. Не очень приятно. Ну что, я надеюсь, сейчас, может быть, хоть один налимчик-то у нас окажется на крючке. Друзья, ветер настолько сильный, что даже жерлицы... Оп! Слушай, а там что-то мотает. Ух ты! Да ладно, смотри, прям катушку. Офигеть! Стекай! Или это течение? Запросто может такое быть. Смотрите, что происходит. То есть либо течением подводным, надводным, либо там реально какая-то рыба. Ну что, давайте попробуем. Там рыба! Обалдеть! Мы просто в реальном времени увидели, как клюнула рыбина. Это какая-то фантастика. Без флажка, без всего. А чего она крутит? Слушай, если он днем клюет, значит, может быть, и на стуколку нас ждет успех. Офигеть! Вот это круто! Слушай, если его здесь отпустить, он прям может плыть. За палец кусает, зараза! Отпусти! Это не окунь, но на самом деле у него не такие уж острые зубы, такая щетка. Что, друзья, самым ходовым живцом оказался вот такой вот окунек. То есть буквально там 10-12 сантиметров. Налим его с удовольствием кушает. То
есть в этом налиме там порядка килограмма. Такой окунь для него. Самый деликатес. Обязательно, если соберетесь на налима, берите с собой пассатижи, какие-то ножики, ну, чем доставать это все. Засас заглатывает самые гланды, и лучше использовать одинарный крючок. Друзья, мы двигаемся дальше. Собирайте, проверять наши жерлицы. У нас есть еще немножечко подальше местечко. Посмотрим, что там. А с обеда до вечера мы отправимся ловить на стуколку, на активную снасть. Выматывал я леску просто. Есть! Вот так, красавчик! Вот это фартануло. Ребят, вы не поверите, это просто, я не знаю, подарок судьбы, когда ты вытаскиваешь налима, и он у тебя сходит с крючка. Потому что вытащить налима — это одно, а вот достать из него крючок — это такая отдельная задача. Слушай, ну здорово. Неплохое начало. 3 жерлицы, 2 налима, причем один в реальном времени клюнул. Не размотало. Хотя, ребят, что-то тут есть. Небольшой налимчик. Крохотуля. А вот это, ребят, сработала жерлица, куда мы опускали камеру. Мы вначале на ночь хотели встать на этом месте, но потом нам все-таки посоветовали переместиться туда, где мы и ловили. Что, доставаем? Эх, ёршик Погрызли? Ну, вот это 3 дня подряд именно вот эта лунка, она срабатывала. Но ни разу мы не смогли отсюда достать. То сход, то нету ничего. Первого я достал. А, первого? Да. То есть, а другой обрыв увел. Есть сейчас вот. Пойдемте найдем. Вот жерлица, там флажка нету, но жерлица сама сработала. Ого! Зацеп. Зацеп либо налим килограмм на 20. Жалко. Каменистое дно, когда он заводит куда-нибудь за камушек, и все. Ничего не сделаешь. Обрыв. Увы, ах. Эх. Не очень удачное место, так что правильно, что мы ловили все-таки там. Ну что, друзья, все жерлицы собраны. Теперь мы отправимся на героический подвиг. Поедем стучать налима. Как мы будем делать это на таком ветру, я не знаю, но мы уже не остановимся. Друзья, мы добрались.
до места, где должен сейчас клевать налим. Прям вот с первых опусканий. Что, друзья, сейчас померяем глубину. Нам нужно найти свал с 4 на 8 метров каменный. Что, друзья, глубина 11,8 метра. Это слишком много. Сейчас будем искать помельче глубину. Мы пробили с помощью эхолота глубину от 4 до 10 метров. Нашли свал, опускаем камеру. Шикарные камушки. Но нет ни одного налима. Причем, что интересно, на мели камней гораздо больше. То есть они полностью застилают все дно. Такие они более крупные сами по себе камни. Но ни налимов, ни кормовых там окуней или плотвичек нет вообще нигде. Просто все вот пустынное. Это тоже закономерность. Чем глубже, тем хуже видно, тем темнее. Но огромный плюс то, что вот в этих озерах вода прозрачная, и картинка получается такая очень четкая. То есть рыбу можно разглядеть там с нескольких метров, я думаю. Но нету ничего, остается, не знаю, только ждать. Возможно, он в какой-то момент просто выйдет сюда, на этот свал, на эту полянку. То есть будем ходить, бегать по лункам. Глубина правильная, дно правильное. Все правильно, но рыбы нет. В качестве наживки я использую голову от окуня. Вот вчера на такую наживку удалось поймать. Правда, это было ночью, но тем не менее. Переместился на более мелководный участок. Он более каменистый. И вот хочу попробовать постучать именно здесь. А начал с 10, где-то с 11 метров. И вот постепенно вышел сейчас до самой мелкой точки. Здесь чуть меньше 4 метров. Друзья, очень обидно, что весна в этом году сильно задержалась. Буквально на 1,5-2 недельки. То есть мы рассчитывали попасть в самое интересное весеннее время, а по факту оно начинается вот буквально там, завтра-послезавтра. Прямо на наших глазах мы приехали сюда в Заонежье. Стоял снег, да, вчера его стало меньше, уже появлялась вода. А сегодня она активно уходит под лед. И буквально еще вот с таким солнышком день-два все это растает. И по идее вот тогда-то начнется самая рыбалка. Ну а мы уже будем дома. Вот. Ну ничего страшного. Рыбалка это такая вещь, что, не знаю, будет, наверное, читать отчеты, следить еще за тем, когда здесь начнется, кусать локти, что здесь... Ах ты! Нет, это, наверное, камушек был. Кусать локти, когда здесь начнется раздача, а в нашей полосе уже наступил нерестовый запрет. Но ничего страшного, я думаю, где-то через 2-3 недели мы отправимся в новое свое рыболовное приключение. На этот раз уже будет рыбалка по открытой воде. Руки чешутся взять в руки спиннинг. Не зимний спиннинг, а настоящий привычный классический спиннинг, половить щук, окуней, судаков. Вообще в этом году хочется попробовать порыбачить на маленьких речках обязательно. Поохотиться за форелью, за головлем. Ну и, друзья, если хотите, присоединяйтесь к нашей поездке на Енисей. Мы планируем ее в конце июля, начале августа. Всю информацию мы оставим на сайте fish5travel.ru. Заходите и присоединяйтесь. Я не знаю.
Я понял, Смотри. сегодня Он, главное, вот взял. очень По-честному. четко. Вообще красавчик, Димон. Круто. Ну что, сегодня готовлю я. Да? Ты ловишь, я готовлю. Все, окей, договорились. Блин, ну класс. Прям реально четко в рот, ребят. Если у меня вчера была поклевка, не поклевка, а прям раз я уперся, то есть он придавил наживку, то сейчас прям, посмотрите, он четко ее ел. Работает теория, главное не останавливаться, не отчаиваться. И крутяк, крутяк. То есть есть большая вероятность, что у нас сейчас начнется... Ну, раздачи, конечно, вряд ли, но это все вселяет такого оптимизма и уверенности в том, что мы делаем. То есть нам сейчас этот налим показал, что он может клевать днем. Друзья, а на дворе у нас какое? 5, 6, 7 апреля. Даже не понял, поклевка или что это? Ну, изначально не понял, конечно. Потому что вот на Енисей наливы совершенно по-другому клюют. Мы, правда, их там ловим на закидушки. И это такая тоже ночная ловля. Вот. Ты забрасываешь далеко-далеко кусок там хариуса, тоже голову, кстати. Вот. Ставишь колокольчик и идешь там пить чай у костра. И тут вдруг начинается такой дзынь-дзынь-дзынь-дзынь-дзынь. Ты туда бежишь, а он там реально хорошо сопротивляется. Хотя вот, ну, примерно такие же экземпляры. То есть вот этот мне показался более, скажем, такой более спокойный пока что. То есть он как-то, то ли из-за того, что мы его вываживали прям горизонтально, да, вертикально из лунки, то ли почему-то еще, но... Слушай, ну не забывай, что там на Енисее течение. И налимы более сильные. Ну, они такие наверное, да. привыкшие. Вот То есть чем это быстрее река, тем мощнее рыба. Ну, да, можно так, конечно, сказать. А может быть, сейчас просто холодно и налим. Хотя налим, в принципе, активен как раз, когда вода холодная. Ну, было, да, это так интересно. То есть сначала мы же почти уже отчаялись его поймать, потому что стоим уже не первый час, наверное. Вот. И мы... Да, да. И мы там пытались менять и амплитуду стуков, да, и лунки мы поменяли уже. Я вот сейчас даже не могу вспомнить, в какой момент, какая у нас была амплитуда. То есть вот в момент поклевки, что я делал? То ли это были короткие такие вот тычки, то ли это, наоборот, более такая длительная была более пауза. Не помню, потому что как-то это резко случилось, и вот все вот эти эмоции, которые в этот момент ты испытываешь, они совершенно стирают все, что было до этого. Друзья, хочется отметить сапоги. Это я проловил в них все 2 недели. То есть в температуре от минус, наверное, 15-18 до там плюс 2 градусов. И реально вот, ну, это вот прям очень комфортный температурный режим оказался. То есть в основном где-то температура была в районе там минус 8-12 днем. То есть было хорошо и, ну, тепло. Да, минус 18 я тоже не замерз. И что самое главное, то есть вот сейчас там где-то плюс 2 градуса, и в них не жарко. Да, и еще такой очень момент, который хотелось бы отметить, то что ноги в нем практически не потеют. То есть когда ты снимаешь сапоги после рыбалки, вот, очень часто у тебя они мокрые, их обязательно нужно сушить. То есть я за все время сушил 1 раз, и то, когда я буром залил, поднимал бур и залил внутрь сапога. Вот, и момент очень важно, то есть вот у этих сапог Топтыгин 2, у них идет такой плотный вкладыш. Вот, и когда я мерил в магазине, вот, я хотел брать на размер больше, потому что мне казалось, что они прям впритык. Но спасибо продавщице, которая убедила меня, сказала: не-не-не, одевайте, там 2 дня походите, и они, ну, как бы станут нормально. И в действительности где-то там 2-3 рыбалки он немножечко подпрямялся, и сейчас они как бы, ну, не велики, не малые, реально удобно. Так что, когда вообще, мне кажется, любые сапоги с толстым вкладышем,
есть смысл брать впритык, потому что вы походите, вкладыш промнется, и если вы возьмете на размер больше, когда он промнется, он уже будет вам велик и будет спадать, будет неудобно. Несмотря на то, что ночью шел ливень, а с утра сильнейший ветер раздул все тучи и вышло солнышко, налим все же клевал. По итогам экспедиции можно сказать, что это самая стабильная по клеву рыба. Ловилась она и на Топозере, и здесь, в Заонежье. Вот правда, с размером не повезло. Самый крупный налим за все это время потянул на кило 300. Ну что, друзья, наше карельское путешествие подходит к концу. Завтра рано утром мы выезжаем в сторону дома, поэтому сейчас поедем собирать вещи, готовиться к выезду, чтобы выспаться перед дальней дорогой. Ну а если вы вдруг захотите отправиться в путешествие с нами, заходите на наш сайт fish5travel.ru и смотрите за анонсами. Друзья, вы смотрели передачу «Рыбий жир», и я ее ведущий Роман Байков. Спасибо, что были с нами. Пока. До новых встреч. Есть! Я не слышу твой крик. Yes! Друзья, 3 заброса, 3 щуки.